Здрасте. Привет. Брутальная борода у вас такая. Красиво. Mm -hmm. а откуда? Израиль. У вас там все успокоилось? Да. Ну, Относительно, быть. смотря что считать спокойствием. Ну, военные действия. Ну военные действия идут у нас продолжаются. До сих пор. В смысле, вы имеете в виду газы, имеете в виду, территории? Ну да, в секторе газа, да. А. На территории Марк Израиля и не было военных действий. Не, ну именно обстрелы, что все было, странно. Обстрелы были, да, обстрелы сейчас пока нет. Хотя ночью был обстрел очередной. Вы Украину поддерживаете, да? Естественно, конечно. А почему естественно? Ну, а как? Обязательно. Мне интересно, я спрашиваю ваше мнение. Потому что Украина находится в противодействии со, со злом, скажем так. Борется со злом. И, Каким естественно, образом, с естественно, я это поддерживаю, да. Да, а да, вы конечно. Имеете... Россия, это... Россия это зло. Естественно, да. А Точно. что ваша страна делает? И зло? Нет. Наша страна, так же, как и Украина, борется также со злом, только с другим. Мы с одним злом боремся, а Украина с другим злом борется. То есть Израиль, то, что на территориях Палестины, так себя ведет и агрессирует и к этому народу, не давая этому народу никакого права ни на что. вы считаете, что Россия это зло? Что ты знаешь о Палестине? Я знаю, что эти, эти прекрасные земли приняли вас, когда вас со всего э, мира гнали. Подожди, подожди, смотри. Ты, судя по тому, что ты говоришь, ты о Палестине не знаешь вообще ничего. Расскажи Но мне, куда мне Израиль вторгся, на какие земли вторгся Израиль? Давай, начнем с этого. Израиль не вторгся, вас приютили там. Кто, кто нас приютил? Вас, во-первых, туда искусственно посадила Америка с Англией. Так, подожди, смотри, а давай ты, давай, давай я... ты... Подожди, подожди, стой. Давай мы, чтобы у нас был конструктивный диалог, ты каждое свое утверждение будешь подтверждать фактами, хорошо? Давай мы так договоримся. Ну, я... Твое утверждение, ну, я... твои факты в интернете можешь найти мне из интернета, откуда хочешь. Только факты, чтобы это были факты. Давай, предоставь мне факты, где насильно или там как-то, я не знаю еще как... Нас, а евреи, Англия, Англия и Америка сюда привела. Давай, по покажи не, мне это. Не. где ты это прочитал. А слова насильно? Ну, неважно. А, как, а как, какое слово ты сказал? Не насильно, хорошо. Искусственно поселили на найти. Искусственно. Да. Э, какой источник твоих знаний? Сейчас открою, покажу. Да, давай, открой, покажи. Давай. Если я ошибаюсь, то поправьте меня без проблем. Ты, конечно же, ошибаешься. Это свойственно россиянам постоянно ошибаться и при этом говорить с очень уверенным видом об этом. Да. Сейчас, сейчас. Искусственно. Когда? Кто? Сейчас, минуточку. Если я не прав, я извиниться могу. не, не затруднить это. Ну не, я, я жду, да. Я без проблем. Я ж Хочу, чтобы ты мне да. источник какой-то сообщил, где ты это все прочитал. A few moments later. Сейчас, грузите секунду. Uh -huh. Ты из какого города, Сон? Я из города Краснодар. Mm. Хорошо. Давай ищи. A few moments later. <laughs> типа случайно она слетела, да? Типа случайно. Ну вот, ну что, ну вот кинул ты на вентилятор. Ну, подтверди свои слова как-то, что-то, чем-то. Здрасте. Здрасте. А как вы думаете, кто управляет Украиной? А я думал, ты спросишь всем миром. Я бы тебе тогда ответил, а Украины не знаю. Ну, думаю, те же, кто и всем миром. А кто всем миром? Ну, знамо а кто. Мы, конечно. Ну, вы это кто? Евреи. Евреи? Ну, ну да. насколько я знаю, евреи евреем рознь. Ну да. Взять. Есть которые управляют, да. есть которые не управляют. А вот управляют они где сидят? В Израиле и в Америке? Они они везде сидят. Слушай, тещу пальцы знаешь, везде раскинули, конечно. И у вас сидят? Медведев же еврей, он из наших. Ну я не знаю, пробы никто не ставил. Да да. Ну как, я тебе говорю, я же в курсе. А откуда ты в курсе? Я же тебе сказал, я из тех, кто управляет. Чем я же тебе, тебе не просто так тут рассказываю все секреты. То есть, задаю. если ты управляешь всем миром, да, и тебе... Нет, я лично ты нет. Нас много, множество. я же тебе сказал, нас много. Не один же человек. Нас много. много. А как ваша организация называется, которая управляет? Сионистская еврейская организация, как она называется. Дружко, что, не еврейская. слышал никогда так... про злых сионистов, что ли? Вас же да, вспоминают прошу. на каждое Про каждое Сионизм слышал, да, когда ну его э, заселили, да, на территории э, кого заселили? Сионизм заселили на территории. Когда сионизм заселили на территории Палестины. Сионизм да, заселили вам в мозги заселили вам сионизм, вам вам его в мозги заселили. Вирус вирус вы поймали такой, да. Вирус сионизма да, у вас в мозгах сидит. Все, все понятно, все посмеялись и забыли. Дальше, едем, смотри. Давай, а, вот смотри, поехали. взять территорию Украины, да, еврейские регионы. Ты знаешь, какие регионы? Если ты еврей, вот ты должен знать, какие Знаю, регионы, да. Все, а, все, все регионы еврейские. Кон нет, конкретные вот поселения еврейское. Конкретно поселения... все, да, вся Украина это все, еврейский, как... регион, да. а? еврейский регион, Вон. да. Еврейский регион. Вот. Вот. То есть ты признаешь это, да? Да, я же То тебе есть сказал. Евреи, да, да, евреи оккупировали Украину. Так? Почему оккупировали? Это и есть евреи, это ну есть как Украина. Украина ну как? есть евреи. Как, как евреи все. оккупировали Палестину. Ты признаешь? Нет, так и Палестина, евреи. Это все еврейское. Я же тебе сказал, мы всем миром управляем, всем весь мир наш, весь весь. Ну все. вот, смотри, Палестина все арабы, да, у них другое вероисповедание. А когда вы пришли на их землю, Палестина? вы получается их оккупировали? Подожди, а где где это сказано, что Палестина это арабы? Где это ты увидел такое? Ну они мусульманы же. Кто правильно? они? Кто они? Кто они? Палестинцы. Палестинцы. А а есть такой народ палестинский? Конечно, если есть название. Э, то есть ты можешь народ. мне нет, нет такого народа палестинский не существует. Нет. А кто там проживает тогда по твоему? Где там? Там это где? Евреи, Патерине. евреи там проживают. А евреи, да. Изначально да. там не были евреи, а да. Да. Ага. Только почему-то они разговаривают на разных языках. Ты не заметил? Кто, кто разговаривает на палестинцы разных языках? Палестинцы и евреи. А заметил? палестинцы на каком языке разговаривают? На иврите? Нет, евреи на иврите, а палестинцы <с на арабском. Да. На арабском разговаривают еще в 22 странах, разговаривают на арабском. Почему на разных языках? Ты не знаешь об этом? Как почему? Потому ну, что арабы понаехали сюда, конечно, и разговаривают на Куда? арабском. Куда сюда понаехали? В Палестину. В Палестину арабы понаехали. Конечно, а а, кто же? Это еще? Был, а сначала это была земля Евреи. еврейская. Да. Да. Богом да. Избранная. избранная. Богом да? не не избранная, а датиная. Датиная. Избранная. Это а, и питательная им же евреям. Ага. Им же. То есть, а до да. этого где была? Что земля. до этого? Кто где был? Ну, еврейский. Ну, вот до этого, до да, да, нет. У евреев. А он откуда да. родился? Еврейский народ откуда? Да. Ну, от Авраама родился, ты не знаешь? От Авраама. А на да. какой земле? На еврейской, на ханаанской. На еврейской. Ага. Да. А как эта земля называлась раньше? Ханаан. Хана. А почему Хана. она стала Израилем? Как? Потому что здесь жили евреи и основали свое государство. Государство. А до да. этого не было. То есть родились, до этого не неизвестно было. где, не неизвестно. Как это неизвестно? Я Факт же тебе сказал, где. где родились, как это? Я же тебе сказал, где. Но страны своей народности не было, культуры не было. Ну, тогда а не потом... было такого ни у кого. Есть, да. а, стоп, подожди, подожди. То есть, э, были э, египтяне, да, у них была своя культура. Им бог да. уже давно дал, давно подарил, они раздали. Ну, их да. бог, а потом... у них другой бог, у них да, другой. Да, потом смотри, Он там, им ну, в выделил, регионах, да. в разных, там, китайская культура была, там, да. славянская, на ну... То есть, всем раздал, а и про да. евреев забыл? Как же забыл, когда если вот раз... дал евреям тоже? Как же забыл? Так, дал. Так, смотри, сколько существует... То, есть китайский бог, бог. Да. то китайцам дал китайский бог. А сколько? Египтам, Египту дал египетский вот бог, а именно. нам дал наш. А почему, а почему вам-то только сейчас дали? Тогда, сейчас, если тогда. Ты же сам сказал когда только тогда что. Тогда -то? Когда тогда? Я а же тебе году? сказал. в э, году Три с половиной тысячи лет назад. Да, был, был, Израиль, да, такое государство, да, земля да, еврейская. Да. Серьезно. Ну, молодец, ну, красава, просто, просто, браво, браво. Три тысячи лет назад был Израиль. Три с половиной, не, не три тысячи, три с половиной. А даже три тысячи с половиной лет был Три с половиной тысячи лет, со столицей в Иерусалиме, да, со столицей в Иерусалиме, да. Смотри, какая ты зверушка забавная. Ни хрена не знаешь и рыгочешь. Уже бомбить начинает. Три с половиной тысячи лет. Молодец, красава. Ты просто... Ты гуглом умеешь пользоваться? Слышишь? чуть Молодец, ты гуглом умеешь пользоваться? Знаешь, такой Google есть, такая штуковина, знаешь, такая есть. Телефон есть у тебя? Чуть-чуть. лет, блядь. А, а палестинцы это, это евреи. Но они только забыли свой родной язык, да? Ты это сказал. Как зверушку порвала, а? Как порвала зверушку. Да когда порвала тебя, ты уже на личности перешел. На какие личности перешел? То, не что ты дурачок, тебя. так я ж не виноват. Слушай, это а проблема вот твоей ласк. мамы и твоя личная. Вот, а мне вот, тут до этого Вот, вот, вот оно пошло, хохлянский. <пи -х> какой ты <-то пи -х> еврей? Ты просто отбросок общества, обмыл да. еврейского мира. <пи -х> ты даже к евреям отношения никакого не имеешь. То, что твоя мама <пи -х> там <пи -х> каким-то евреем... Давай, <пи> я <-х> <это> понял, <пи -х> что ты подгорела. Я уже, конечно, понял, что ты подгорела. И ты, и ты вот как раз, вот если ты говоришь, что я там не еврей и все такое, то ты вот стопроцентный россиянин. Это вот ты сейчас подтвердил свою принадлежность к россиянам прям вот стопроцентов, да. Чуть-чуть, э, я же тебе звук выключал, подожди, не, не галди. Подожди, что ты давай хотела докажи, еще прокрюкать? Докажи, если ты еврей, 100. если ты еврей, докажи, э, что такое стена плача, да, и кто ее основатель. Вот, вот просто... Она ну, у нас ну, не называется того. стена плача. Основатель основатель стены плача? Откуда это пошло? С каких времен? Да ну. Откуда пошло? Вот это с тех самых времен, когда здесь было еврейское государство, да, про которое ты ни хрена не знаешь. Давай даты, даты, сразу выдавай, чтобы ты гуглом мог пользоваться. Какие тебе даты? Чтобы я? Нет, это ты сейчас открывай и гугли про три тысячи лет сначала ты гугли, а потом мы пойдем да. дальше про царя Соломона и Давида лет и все остальное. Государство да. Израиль? Да я же я народ Израиля, народ Израиля, такому... че Народ Израиля, народ. Израиль, ты сказал, государство Израиль. Я было сказал народ Израиля, да. Три с тысячи лет на этой земле, конечно, да. На этой земле три тысячи лет. На этой земле, а конечно, мало. Подожди, а что так мало? Тут вон смотри, с европейским городом... Слушай, мало-много не имеет значения. Твоему государству вообще 10 лет. этот 30 лет, сколько там с 91-го посчитать. Твоему государству вообще 30 лет. Так что мало-много, знаешь, это тут рассуждать... Э, подожди, что я тебе выключал звук? Давай, что ты еще а, хотел сказать? Ты, то есть ты почему мне выключаешь звук? Потому что ты Потому слышишь... Потому что меня перебиваешь. А я Нет, не знаю, что ты говорил. Потому, что ты, ты меня перебиваешь. Боишься. Ты, ты же параллельно со мной говорил просто. Так это ты со мной параллельно. А так я тебе звук не выключаю, Нет. значит, ты слабый. Правильно. Нет, а что ты хотела? Что ты хотела, я что что пробовал, ты хотела что еще прогавкать? Ты же, ты же тут все хохотала, что евреев не существовало 3000 лет назад существовали там кто-то когда-то, но не было государственности. Как это я не тебе было? К а Тому. израильское я царство тебе под... это что такое? Это не государство. Подожди, я тебе я тебе подвожу вот именно к такому вопросу. А Израильское что? царство это что по-твоему? Это была не государство. Китайская империя, иранская ага. империя, да? Персидская, персидская, дура империя, ты, то, Персидская да, империя была, а не Иранская. Да, Персидская, а не Иранская, да, персидская персидская, не иранская О, идиотина. Мама, что смотри, дальше шла, дальше шла. Ладно, да, че ты это, слабенькая, но... все, вали нахер. Смотри, давай. Ой, иди давай, слушай, давай. Если бы с ним можно было поговорить, оно же перебивает постоянно, сказать ничего не дает, несет вот эту свою пургу, блин.